Здравствуйте, друзья! Здравствуйте, мои хорошие! Рада приветствовать вас у себя дома, на своем канале. Сегодня у меня особенная встреча с вами, особенно только потому, что мы наконец-то заканчиваем декорировать свой дом к Рождеству, к новогодним праздникам. И я вот сегодня одной из последних своих декораций хотела поделиться вместе с вами. Надеюсь, что-то, какая-то идея может вам понравиться, может вы у себя используете тоже вот это дома. Ну, посмотрим. Значит, что я буду декорировать? Я буду декорировать оставшийся единственный камин, каминную полку, как вы видите, да? Что у меня уже здесь есть. Я как бы не хотела занимать много у вас времени, и я уже основу, такую вот базу уже себе подготовила. Что у меня здесь есть? У меня 4 прикрепленных гирлянды разных. 2 вот здесь одинаковых, она идет снизу, и 2 маленьких сверху. Одна с яблочками такими красивыми, моими любимыми. Я их настолько обожаю. Старенькая уже гирлянда, но я ее использую почти каждый год. Вот. И вторая, еще одна маленькая гирлянда. Ее, в принципе, так не видно, потому что я все как бы соединила в одно целое. Если вам удастся купить одну большую длинную, прекрасно, вы себе будете подбирать под свой размер, может, вы просто хотите ее положить вот сверху на каминную полку, да. Я хотела свою декорацию в этом году просто вот так вот изогнуть 2 вот этими концами вверх. Вот как бы вот я то, что я себе задумала. Ну, посмотрим, что у меня получится. У меня всегда картинка накинута в голове, концевая вот конец вот этой картины я, в принципе, никогда не знаю. Ну, надеюсь, что у меня что-то получится хорошее. Надеюсь, оно понравится мне и понравится вам. Вот, и ну что еще, что я могу еще сказать об этом? Ну, я уже все подготовила себе, свои декорации, они у меня будут в похожий стиль, как мои елки. Наверное, вам видно кусочек елочки. Я не хотела показывать ее полностью, чтобы не обращать внимание на елку. Хочу, чтобы ваше внимание было обращено только вот на каминную полку, потому что именно это мы будем и украшать. На елке у меня доминируют более такие традиционные цвета в этом году. Это красный, зеленый и золотистый. Ну и ветки там, рибаны, вот эти ленточки. Но ленты я не буду использовать на своем камине, а вот кое-какие детали из елки я плавно перенесу сюда на каминную вот эту декорацию. Ну так, чтобы оно вместе заиграло, чтобы оно гармонировало друг с другом. То есть по цветовой гамме, чтобы они подходили. Вот тоже у меня здесь будут использоваться красные и золотистый, как я уже сказала, золотистый, зеленый и красный. Давайте я вам сначала объясню, что я хочу сделать. Значит, я хочу вытянуть из этой центральной точки, я хочу поднять, как бы сделать побольше декорации, вот потолще, как-то, ну, как бы сказать, это как бы более объемнее. Вот, и вытянуть ее сюда вот ветками вверх. У меня есть 2 заготовки хороших. Я сейчас вам покажу. Одна из них у меня вот такая вот. Я купила уже готовую. Вот видите, там где-то здесь есть крючок. Вы можете ее на дверь вешать, да. Вы можете ее использовать на кофейный столик. Я буду использовать эту ветку для
вот этой объемности, вот сделаем эту гирлянду еще больше. Я уже прикрепила несколько вот этих игрушек. Этот цвет такой, я не знаю, как вам там камера покажет, этот цвет такой лайм, как говорят. Я думаю, что его можно сравнить какой-то темно-салатовый с блестками. Вот, красный, конечно, доминирует у меня вот такие веточки. Вот, то есть я уже что-то сюда зацепила. На другой ветке у меня не так много прикрепленных уже игрушек, да, но это мы дело поправим. Давайте начнем, а вы пока послушайте музыку и увидите, что из этого получится. Оставайтесь со мной, не отключайтесь, будем вместе с вами декорировать мой камин. Надеюсь, она вам понравилась. Я, конечно же, потом что-то еще подделаю, что-то еще поправлю. Идею вы мою поняли. Я хотела вытянуть вот эти углы и, конечно же, украсить вот этими висящими длинными елочными игрушками, потому что они, в принципе, как мне кажется, они и делают вид вот этой декорации. Ну все, я не буду вас больше задерживать. Пишите, что вам понравилось, что не понравилось, что, может быть, надо было что-то убрать или что-то добавить. Я буду всегда прислушиваться к вашему мнению тоже. Было бы интересно посмотреть на ваши декорации, было бы очень интересно посмотреть. Так что присылайте свои фотографии, своих елок, своих декораций, будем учиться друг у друга. Я у вас, а вы у меня чему-то, и будем дружить домами, декорациями. Все, я вас, конечно же, поздравляю с наступающим Новым годом, с рождественскими праздниками. Желаю вам всего самого-самого
наилучшего. И пусть ваш дом будет наполнен только любовью и красотой. Я вас люблю, посылаю вам свое рождественское настроение. Опять же, пусть эта декорация сделает ваши глаза сегодня радостными. Ну все, я вас люблю. До новых встреч!